Чи знаєте ви, що фраза душа співає не така вже й абстрактна. Існує техніка співу, в якому не беруть участь голосові зв'язки, а основне дихання виконують бронхи. Вони пропускають повітря через мембрану, яка і утворює звук. Дослідники стверджують, що саме таким голосом ми користуємося перші роки життя. А майстри, що володіють унікальною технікою, існують і сьогодні. Традиційні школи постановки голосу базуються на диханні. Є різні техніки, але викладачі з вокалу стверджують, щоб взяти ноту, потрібно правильно взяти дихання. Проте, виявляється, можна співати і не дихаючи, перейшовши на бронхіальне дихання. Серце ганяє кров, да по венам і артеріям, так от, оказывается, бронхи могут пульсировать, их просветы этих бронхов могут уменьшаться, сокращаются за счет например, сокращения гладкой мускулатуры, так называемой бронхов. Значит, и воздух пульсирует, и бронхи могут качать, как бы, если так сказать, в кавычках условно такой бронхиальный насос, воздушный, да? И вот за счет вот этого только бронхиального воздуха мы пытаемся петь. Сейчас я буду без дыхания петь. Вот этот вы, вы, не сможете объяснить, как я это делаю. Я, например, буду слово «пою», да, uh -huh. вот произносить. Я не буду вдыхать, ни разу uh -huh. не вдохну. Мне воздух не нужен, он всегда там почему-то будет у меня. «Пою, пою, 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 пою». Вот этого не делаю, да? Вихлопиоти, да ну я ні разу ж не вдихнув. Ця методика запевняє її автор, допомагає повернути свій природній голос. А вже після першого уроку діапазон можна збільшити на пів октави чи навіть на октаву. Проте доведеться відкинути усе, чого вчили попередні викладачі, головне емоції. Бронхи управляются только э э эмоциями. Это, вот эта периферийная нервная система напрямую, а это непроизвольная мускулатура. То, то есть нашим произволом сознательно нельзя их заставить не сокращаться, не, не, не расслабляться. Первые годы жизни человек пользуется вот этим. Это, кажется, наш естественный, природный голос. Это зеркало души. А регулярный урок из могут может наветь Мама пришла и говорит, врачи сказали, что исчезли. Вот у нее астма, по крайней мере астматические явления. И мы увязываем как родители сказали, с занятиями вокалом. Ученики приходили и говорили, что у меня аллергия прошла, общее состояние как бы менялось, это здоровье просто укреплялось. Наши